что здорово оторвался от тебя. Так и было, сэр. Пришлось срезать через Малхолланд. А, так я тебя сделал. Да что с тобой? Что? 3 часа. Застрял, давай интервью для Vanity Fair. 3 часа я простоял здесь. Так и будешь стоять. Пошли. Тебя ждем. Убрать шасси. Полетели. Что читаешь? Кроссворд? Ничего. Хватит дуться. Я не дуюсь. Не обижайся. Я не обижен. Мне все равно. Ясно? Я извинился. Доброе утро, Мог мистер бы не Стэн. извиняться, я не Здрасте. обижался. Я ему извини, а он дует. Просто мне Горячее уже все полотенце. равно. Спасибо. Ты не уважаешь себя и не можешь уважать меня. Я для Я тебя уважаю. просто нянька. И если нужно подгузник поменять, спасибо. Я поменяю и согрею бутылочку. Неси нам саке, теплый. Хорошо, Нет, что напомнил. я не про то. Мы не должны Мистер пить, Стэн? у нас Привет. полно работы. Нельзя Ты же- есть сашими без Ты саке. совершенно лишен чувства ответственности. Будет безответственно не выпить. Рюмочка на ночь. Горячее саке. Да, 2, пожалуйста. Нет, я не собираюсь пить, я на службе. Скажу тебе откровенно, когда наступает утро, я встаю, надеваю форму и знаешь, кого вижу в зеркале? Таких же точно парней, в такой же форме. И каждый из них однажды может за меня умереть. Знаешь, я бы не смог. Я не такой. Я не создан Нет, ты для не этого. должен быть таким же. Но ты больше, чем ты есть, только не видишь. Слушай, извини, я не могу сейчас Нет, осуждать. ты обязан сосредоточиться. Заходи в приложение «Мой Билайн», звони на 777 или набирай звездочка 777 решетка. И хватит всем! Билайн. Живи на яркой стороне.